В далеких уже 90-х годах, был руководителем благотворительного фонда и нескольких общественных организаций, целью которых ставилось вот все то же самое, что сейчас. Только с учетом наивности и молодости тогда. Это, наверное, очень долгая предпринимательская деятельность. Ну, скажем так, были поиски того или иного пути в жизни. То есть я пробовал и в кино себя реализовать пробовал реализовать себя в коммерции пробовал заниматься а, какими-то гуманитарными вещами в 2004 году был на майдане а, сын и Украины Украина организация называлась ну, буду честен в нашем взводе было только три человека которые не получали денег из принципа я и еще двое киевлян основным была зарплата насколько помню там 600 долларов а, был на майдане в этом в этом Майдане нашем. После Майдана приехал в Донецк. Ну и думал, что сейчас вот начнутся изменения. Как сейчас помню, пришел в бронежилете, сверху пальто. А изменения-то и не начались. И пошла русская весна раскручиваться. Мы создали самооборону Донецка. А дальше прошло как в Иловайске. То есть нас сначала попытались уничтожить. Когда не получилось, мы сплотились. Нас попытались уничтожить информационно. А к тому моменту я уже понял, что уже бейсбольные биты в прошлое уходят, идет вооруженное противостояние. И в апреле создан батальон Донбасс. Кстати, сегодня 5 месяцев, вот ровно с той поры. Такое впечатление, что 5 лет прошло. Ну, всю жизнь я старался жить отдельно от государства, мне эта система очень не нравилась. Сконцентрироваться на своей семье. Значит, я сам русский, жена украинка. Ну, что еще вас интересует? Гиты украинцы. Ну так, так.